Привет, друзья! Я Александр Жеников из школы долголетия. Рады встрече с вами. Друзья, сегодня покажу две точки, вот они, я даже их для вас обозначил, которые помогут нам, если у вас сильный кашель, приступы кашля, если у вас астма. Находятся они вот здесь, косточка ключицы, 3 сантиметра вправо-влево, сразу под ключицей. Как мы с ними работаем? На 5 счетов давим, на 5 счетов отпускаем. Можете указательными пальцами, можете большими. 5 счетов давим, 5 счетов отпускаем, не отрывая пальцев. И так проделайте 1 минуту. Это поможет вам избавиться от сильного кашля, и если приступ астмы, тоже облегчить или убрать его. С вами был Александр Жеников. Ставьте нравится под видео, подписывайтесь на наш канал для того, чтобы первым получить информацию о здоровье и долголетии. Всем доброго, друзья! Будьте здоровы и живите долго, вы и ваши родные и близкие. Привет, друзья! Я Александр Жеников из школы долголетия приглашает вас подписываться на наш канал.